всеми любимый Mitsubishi. На монтаж, как ни странно, такого же БУ комплекта. Все, приступаем, собираем. Баллон уже нашел свое место. Вот. Все, фиксируем, устанавливаем ВЗУ и в путь. Итак, монтаж закончен. Редуктор, форсунки, блок управления. Все на своих местах. Пойдемте назад. Баллон на своем законном месте в нише запасного колеса. ВЗУ опять сделали гибким по просьбе клиента. Все, настраиваем. Каждый раз по окончании монтажа мы настраиваем автомобиль, подключая его к компьютеру. Все, идет процесс настройки. Сейчас машина уедет довольному клиенту.